больше говорил вам и грозам. Но этот хлеб, что жрете вы, ведь мы его навоз навозом. Еще прошли года. Годов такое было, о чем всего в словах не рассказать. На смену царщине с величественной силой рабочая предстала рать. Устав таскаться по чужим пределам, вернулся я в родимый дом, зеленокосая, юбчонки белые стоит береза над трудом, уши береза, а груди, таких грудей у женщин не найдешь. С полей обрызганные солнцем люди везут в телегах мне навстречу рожь. Им не узнать меня, я лишь прохожий. Проходит баба, не взглянув, какой-то ток невыносимый дрожи. Я чувствую через всю спину, уже она, уже не узнала. Ну и пускай, пускай себе пройдет. И без меня ей горечи немало, не дай вдруг страдальческий так рот. По вечерам, надвинув ниже кепи, чтобы не видеть холода очей, хожу смотреть я скошенные степи и слышать, как звенит ручей. Ну что же, молодость прошла, пора приняться мне за дело, чтоб озорливая душа уже по стрелам завела. И пусть иная жизнь села меня наполнит новой силой, как раньше к славе привела родная русская кобыла. Прокатилась дурная слава, что похабник я, скандалист. Ах, какая смешная потеря! В жизни много смешных потерь. Стыдно мне, что я в Бога верил. Горько мне, что не верю теперь. Голубые, далекие дали, все сжигает житейская мреть. И пока дичал я не скандалил для того, чтобы ярче греть. Дар поэта ласкать и корявать, роковать на нем печать, розу белую с черной жабой я хотел на земле повенчать. Пусть не сладились, пусть не сбылись эти помыслы розовых дней, но коль черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. Вот за это веселье мути, отправляясь теперь в край иной, я прошу при последней минуте попросить тех, кто будет со мной, чтоб за все, за грехи мои тяжкие, за неверие в благодать положили в русской рубашке под иконами. Семерых ощенила сука, рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывала языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом. Счастье, говорил он, это ловкость ума и рук. Все неловкие души за несчастных всегда известны. Это ничего, что много мук приносит изломанные и лживые жесты. Грозу и бури, житейскую стынь, при тяжелых утратах, когда тебе казаться улыбчивым и простым, грустно казаться улыбчивым и простым, самое высшее в мире искусство.
черный человек. Ты не смеешь этого. Ты ведь не на службе живешь, водолазовой. Ну что мне до жизни скандального поэта? Пожалуйста, читай другим и рассказывай. Черный человек смотрит на меня в упор, и глаза наливаются голубой блевотой, словно хочет сказать, что я жулик и вор, так бесстыдно и нагло обокравший кого-то. Друг мой, я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. Ветер свистит на пустом безлюдном поле. Ты как ветер в саду осыпает мозги в голову. Ночь морозная. Тих походит перекрёсток. Я один у окошка. Ни гостя, ни друга не жду. Вся равнина покрыта сыпучей белой звездкой, и деревья, как всадники, селись в нашем саду. Где-то плачет зловещая черная птица, деревянные всадники сеют копытливый стук. Вот опять этот черный на кресло ко мне садится! Приподнял свой цилиндр и, откинув небрежно сюртук, слушай, слушай, хрипит он, смотря мне в лицо, сам все ближе и ближе клонится. Я не видел, чтоб никто из-под лицо так не нужно, и глупо страдал бессонницей. А впрочем, ошибся. Ведь нынче луна. Что еще нужно напаленный дремный мигу? Может, с толстыми ляжками тайно придет она, и ты будешь читать ей свою дохлую томную лигу. Ах, люблю я поэтов. Забавный народ. В них всегда нахожу я историю. Никого со мной нет. Я один и разбитое зеркало. Взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, то ли как рощу в сентябрь осыпает мозги алкоголь. Голова моя машет ушами, как крылья,